детей не видеть старость, не заставлять квартиру новыми вещами. Ну, типа углей на ту сторону. Одной стороне. Даже когда на улице мы говорим, мы в стане, ты в потолок, как утоли мы. Чтобы стать пассажиром на заднем, нужно не быть пассажиром по жизни. Клеит уголек, клеит и Ну, господи, что за парень? Слезы катятся капелью из опухших глаз твоих. Я их и так пробовала, они все равно. Ни улыбок и свидели не вернутся больше в них. За окном кружится осень, Я поняла. и любовь твою ко мне. Я сегодня больше не был. Выше собирали. А Марк тоже, кстати, грибов собрал. Ты сколько собрал грибов? А ты больше, Грибы ты сегодня расскажи, кстати, сколько ты собрал? Покажи. Расскажи, сколько. 4 гриба. Защита. Защита, Марк. Марк. Защита. Ой, я принесу мяч. Так, принесу мяч. голодных всадников следы греют молодые глаза. Господи, пожалуйста, не надо тебе ставить. Никаких проблем, нет никаких проблем, нет никаких проблем. Неужто я такой большой, что меня спрятаться? Я еще сразу подумал, это вообще в пранке.